Всем привет! Я Александр Маловиков, занимаюсь ремонтом квартир в Москве и Московской области. Сегодня закончили мы очередной свой объект. Я сейчас вам покажу то, что мы сделали. Объект – это квартира 50 квадратных метров. Здесь, в принципе, сделано все, кроме натяжного потолка. У заказчика закончились деньги, но, в принципе, достаточно несложно его будет установить после ремонта, как заказчики смогут это сделать. На этой квартире я также возьму видеоотзыв в ближайшее время. Хочу показать, в каком состоянии мы сдаем объект и стоит ли нам доверять.